В настоящий день воскресный, завершая Пятую Великопостную Седмицу, Святая Церковь, между прочими праведными, ублажает и воспевает память преподобной Марии Египетской, силою покаяния, поднявшуюся из смрадной адской пропасти к благоухающим вершинам святости, в одни поста, и покаяние, упоминание об этой угоднице Божьей, является особенно спасительным и значимым. Мы все погрязли в грехах, их так много, что порой накатывает отчаяние, а сумеем ли вообще выбраться из болота скверны нашей? Враг рода человеческого всеми силами пытается внушать, внушить нам чувство безысходности, мол, как бы вы ни старались и не каялись, Бог не простит страшных согрешений ваших. И если мы поддадимся этому влиянию, если послушаем духа злобы, то будет очень трудно прийти на исповедь, так как иссякнет вера в милосердие Божье. В юности своей Мария Египетская была ненасытна на грех, и неудержимо в погоне за мерзкими наслаждениями. Глядя на нее, весело хохотали демоны, и горько рыдал ее ангел-хранитель. Но Господь не оставил своей милостью и эту, казалось бы, безнадежно заблудшую душу. Вняв посланному Богом знамению, Мария нашла в себе силы на беспримерный подвиг покаяния. Из греховной глубины Взошла на высоты равно ангельские, как выкупила преподобная Мария Египетская душу свою из рабства греху? Около полувека подвязалась праведница в непрестанной молитве и окаянных слезах, почти обходясь без пищи и питья под палящим солнцем пустыни, так что белоснежная прежде кожа ее почернела а волосы выгорели до бела. И только через 17 лет таких подвигов даровал ей Господь совершенное очищение и силу благодати своей. Преподобная Мария в молитве поднималась на локоть под земли. Ей служил лев. Она ходила по воде, как посуху. Конечно, большинство смертных не способна совершить подобные подвиги и может только удивляться им. Но милостивый Господь, знающий наши немощи, и не требует от нас непосильного. У каждого человека свои грехи, и все они, словно змеи, язвят его сердце. В таинстве покаяния мы должны умертвить всех внутренних врагов нашего спасения прежде, чем они вернут погибель души наши. Господь, нехотящий смерти грешника, отпускает грехи чистосердечно кающимся, но мерзость в очах Его наше лукавые самоугождения. Сколь ни был бы тяжел и страшен совершенный грех, но путем веры и покаяния, по благодати Божьей, всегда возможно обрести и прощение, и очищение, и примирение с Господом. Нет греховной скверны, которая бы не умывалась слезами покаяния. Юной Марии Египетской, погрязшей во грехе Дух Святой, заградил дорогу в храм. И этого единственного знамения оказалось достаточно, чтобы она обратилась на путь праведности. А мы с вами, сколько еще будем искушать долготерпение Божье. Знамения и чудеса Господне являются в судьбе каждого. Они окружают нас как воздух. Мы просто не замечаем их или, вернее, не хотим замечать. Будем же из бездны падения с верой и надеждой взывать к Господу нашему Иисусу Христу. Ибо Сын человеческий, пришел взыскать и спасти погибшие. Аминь.